Друзья, всем привет, с вами Беннет, и я приветствую вас на своем лайв-канале, где я, собственно, рассказываю о своей жизни. В этом видео я вышел на связь, чтобы сказать вам, что вот эта пауза в моем творчестве обусловлена ремонтом, да, то есть у меня сейчас кипит ремонт, я езжу там за стройматериалами и так далее, и так далее, и так далее. В общем, ну и решил записать видео, чтобы просто держать своих подписчиков в курсе. В прошлом видео пообещал урок выпустить, и еще у меня там куча всяких планов была. Но вот пока, к сожалению, их пришлось все отложить на праздники, ничего я пока не делал, потому что, я говорю, меня сверлят, постоянно долбят. Вот пока у меня сейчас передышка там, грубо говоря, шпаклюет, я вот решил записать это видео. Как говорил, ремонт идет полным ходом, конечно, к этому никогда привыкнуть нельзя, все завалено, вся квартира у меня просто завалена всяческими отходами там, или наоборот материалами, что-то я выношу, что-то я пытаюсь сразу отвозить, в общем, такая суета, ну, она приятная, потому что в итоге, конечно, она ведет к тому, чтобы сделать жизнь лучше. Кстати говоря, наверное, в будущем выпущу видео, посвященное вот этой теме, потому что я, в принципе, каждый день снимаю, ну, результаты. Так примерно расскажу, что я хотел сделать, покажу свой дизайн-проект, покажу вам, как было изначально и как получится в итоге. Мне кажется, тоже такая интересная будет передача. Ну, не передача, видео скорее. Вот, так что вот такие дела. Так что я не пропал с вами. Пока, так сказать, в отпуске нахожусь, но вот прервусь. Наверное, когда все это закончится, весь этот раздрай, то приступлю с новыми силами свежими дальше к проекту. А пока пожелайте мне удачи и чтобы все красиво и хорошо и вовремя все сделали. Ну, всем пока.